Доброе утро! Сегодня мы расскажем и покажем, как правильно делать макияж. Наверняка все девушки умеют это делать, но не всегда это делается правильно. И зачастую э, макияж это губы и глаза так думают, но на самом деле это не так. Любой макияж начинается с тональной основы. Тональная основа, она бывает разная, для разных возрастов, для разных типов кожи. Здесь тоже нужно грамотно ее подобрать. И она также должна быть качественной. И именно тональные основы компании Reflame такими и являются. Первый этап, как я уже сказала, это тональная основа. Подобрав правильно тональную основу, мы ее наносим либо спонжем, либо кистью. В данном случае мы наносим кистью, поэтому, потому что это более профессионально. Также бытует мнение, что тональная основа забивает поры. Это неверно, потому что тональные основы компании Reflame они увлажняют и ухаживают за нашей кожей лица. Не всегда наше лицо выглядит безупречно, бывают некоторые покраснения, прищики, для этого существуют корректоры. Корректоры бывают как в твердом состоянии, так и в жидком, как в палетках, так и в тюбиках, поэтому мы выбираем тот, который более нам подходит. Корректоры для век, они более жидкие и более легкая текстура, что позволяет скорректировать темные круги вокруг глаз. небольшие прищики на нашем лице. Это можно тщательно растушевать более плотными корректорами. Есть корректоры, которые убирают покраснение с нашей кожи. Это специальные корректоры зеленого оттенка. При помощи этого оттенка нейтрализуется красный цвет, который у нас на лице. И таким образом, когда человек краснеет, не видно этих покраснений. Этап это пудры. Пудра она не тонирует наше лицо. Пудрой мы закрепляем тональную основу и корректор. Таким образом мы убираем с лица блеск и делаем лицо матовым. модель тональную основу корректор и пудру наш тон лица стал ровным для того чтобы освежить лицо и выделить самые подчеркнуть самые выигрышные участки на лице и скрыть недостатки мы используем румяна или бронзан для этого используется специальная кисть и по линиям под скулой по линии Челюсти, также на виски мы наносим э, румяна. Для того, чтобы освежить наши щечки немножечко легкими движениями, розовое румяна мы наносим на яблочки щек. В макияже очень важно также подчеркнуть брови. Брови, они подчеркивают глаза, они также подчеркивают само лицо. И для бровей есть также специальные тени для бровей, либо карандаши. В нашем случае мы используем тени. Более светлый оттенок мы наносим на внутреннюю часть брови, более темный на внешнюю часть брови. И в дальнейшем, если наши брови непослушны, в этом э, наборе также есть воск, который закрепляет и делает, позволяет сделать брови более ухоженными и красивыми. Теперь мы наше лицо подготовили к любому макияжу. Макияж бывает, как вы знаете, разный. Вечерний, свадебный. На все случаи жизни можно сделать любой макияж, если это грамотно делать. В этом сезоне тренд сезона является голливудский макияж. Такой голливудский гламур. И именно этот макияж мы сегодня покажем. главный акцент голливудского макияжа – это выраженные стрелки и яркие губы. Если вы хотите грамотно подобрать себе для себя макияж, вам обязательно нужно обратиться к специалисту, потому что макияж подбирается по вашему цветотипу, по вашему возрасту, также по вашему типу кожи. Как раз в нашем офисе такой специалист существует и поможет вам справиться с этой задачей.